Привет, друзья! Компания Vivo не перестает экспериментировать с дизайном смартфонов и идет в ногу с флагманами, в том числе и по внешнему виду. Дизайн цикличен. В мире смартфонов это правило тоже работает. На дворе 2022 год, а производители один за другим возвращаются к ранним решениям. Угловатые грани и плоский дисплей снова в моде. Новинка V23 5G тоже щеголяет плоскими гранями, но плюсом еще и меняющий цвет спинкой, двойной фронталкой с адаптивной вспышкой и тройной основной камерой. Сможет ли гаджет составить серьезную конкуренцию соперникам? Давайте рассмотрим новинку подробнее. Подписывайтесь на канал. Поехали! Знакомство с Vivo V23 начинается с распаковки, которая дарит давно забытое чувство уважения к покупателю. В коробке лежат прозрачный чехол, мощная 44-ваттная зарядка, наушники с разъемом мини-джек, а также переходник для их подключения к смартфону. Также отмечу, что на смартфон наклеено сразу две пленки, и если первая имеет техническую информацию, то вот вторую вполне можно оставить на повседнев. Дисплей Vivo V23 5G представлен 6,44-дюймовой AMOLED-матрицей с разрешением Full HD+, 90 Гц. Панель радует достаточной максимальной яркостью, отличными углами обзора и четкостью. Есть поддержка технологий HDR10+, и функции Always On Display, отображающей на заблокированном экране дату, время, текст или картинку на выбор. В настройках предусмотрены три пресета цветопередачи, ползунок регулировки цветовой температуры и опция для защиты глаз. По словам производителя, присутствует механизм защиты шим, но включить или выключить эту функцию в меню нельзя. Под дисплеем разместился сканер отпечатков. Перфекционистам придутся по вкусу практически симметричные рамки по периметру экрана. Смартфон выпускается в двух расцветках. Звездная пыль предлагает традиционное черное оформление задней панели. Еще интереснее выглядит солнечный спектр, как у меня. Стеклянная спинка гаджета в зависимости от интенсивности солнечных лучей может быть зеленый, синий или бирюзовый. Это действительно интересно и что-то новое. Спустя 3 минуты нахождения в помещении панель меняет цвет на стандартный золотой. По современным меркам габариты новинки компактные. Держать в руке смартфон может быть не всегда удобно, все дело в плоских гранях, но это кто как привык. Кнопка питания и качелька громкости размещены на правом торце. Лоток для двух симок находится снизу, как и динамик. Также предусмотрен NFC-модуль для бесконтактных платежей. Всего в смартфоне аж 5 объективов. Сзади находится основной сенсор на 64 мегапикселя с электронной стабилизацией, ширик со 120-градусным углом обзора и 2-мегапиксельная макро. Спереди присутствует модуль на 50 мегапикселей и еще один ширик, но уже со 105-градусным углом обзора. Видео Vivo V23 5G снимает с частотой 30 fps и 4К и 60 fps Full HD. Электронная стабилизация присутствует в обоих случаях. Автофокус срабатывает моментально и, в принципе, безошибочно. Отдельно отмечу режим суперстабилизации, доступный только в Full HD с фреймрейтом 60 fps. Опция отлично сглаживает тряску даже при беге. В новинку установили свежий процессор MediaTek Dimensity 920. Это 8-ядерное решение, изготовленное с помощью 6-нанометрового техпроцесса. Также телефон получил графический ускоритель Mali G68, 8 ГБ оперативной и 128 ГБ встроенной памяти. Кстати, есть модуль и на 256 ГБ. Чипсет радует неплохой производительностью и достаточно стабильной работой. Спустя пару часов гейминга рамка и спинка аппарата нагрелись, но дискомфорта это не вызывало. Гаджет работает под управлением Android 12 и фирменного интерфейса FunTouch. В сравнении с прошлой версией интерфейса производитель добавил фирменные интерактивные виджеты, функции безопасности и обновил иконки встроенных приложений. Кроме того, предусмотрен ультраигровой режим, позволяющий блокировать уведомления и вызовы, выбирать уровень производительности, наблюдать за загруженностью CPU и GPU через специальную смарт-панель. Устройство можно максимально кастомизировать под себя. В фирменном магазине предусмотрено бесчетное количество тем оформления и обоев. В настройках меняются формы иконок, их размер и различные анимации вроде разблокировки экрана. Есть функция разделения дисплея, множество жестов для пробуждения системы и активации тех или иных опций.
Чтобы сохранить корпус тонким, компании пришлось оборудовать Vivo V23 5G скромным аккумулятором на 4200 мАч. Однако автономность благодаря современному процессору и хорошей оптимизации достойна похвалы. Смотреть Full HD видео на средней яркости в авиарежиме удается 25 часов, а ролики на YouTube 1080p до 19 часов. Поддерживается быстрая зарядка на 44 Вт. Как раз такой блок питания и идет в комплекте с телефоном, как я уже сказал. С его помощью новинка восполняет энергию с 0 до 50% за 22 минуты, а до 100% всего за час. Подведем итоги. Новинка Vivo – интересный аппарат, плывущий на своей волне. Устройство подойдет тем, кто в смартфоне больше всего ценит индивидуальность и фотовозможности. Также гаджет можно похвалить за стабильный процессор среднего класса, качественный экран, достойную автономность и быструю зарядку. Ну и камера многих не разочарует. Напишите в комментариях, как вам новинка, как вам функциональность и внешний вид. Спасибо за лайки, впереди, надеюсь, много интересного. Встретимся в соцсетях. Пока-пока.